Дорогая, я вышел сегодня из дому поздно вечером, подышать свежим воздухом, веющим с океаном. Закат догорал в партере китайским веером, и туча клубилась, как крышка концертного фортепиано. Четверть века назад ты питала пристрастие к люля и к финикам, рисовала тушью в блокноте и немножечко пела, развлекалась со мной, но потом сошлась с инженером-химиком. И, судя по письмам, чудовищно поглупела. Теперь тебя видят в церквях, в провинциях, на метрополиях, на панихидах по общим друзьям, идущим теперь сплошной чередой. И ты знаешь, я рад, что на земле есть расстояние более немыслимое, чем между тобой и мной. Не пойми меня дурно, своим голосом, телом и именем ничто уж больше не связано. Никто их не уничтожил, но чтобы забыть одну жизнь, человеку нужна как минимум еще одна жизнь. И эту долю я прожил. Повезло и тебе, где теперь, кроме разве что фотографий, ты прибудешь без морщин, молода, весела, глумлива. Ибо время, столкнувшись с памятью, узнает о своем бесправии. Я курю в темноте и вдыхаю гнилье отливом.